Я поставил себе такую задачу, что я буду игроком в сборной Украины, я буду играть в Суперлиге, я буду 2 метра ростом. Я пришел в баскетбол как в один очередной вид спорта. Просто у меня очень хорошо стало все в нем получаться. У меня дома были обвешаны плакатами баскетболистов, вся моя комната. Все мои видеокассеты были забиты баскетбольными обозрениями. Я в 6 утра вставал, моя мама до сих пор удивляется этому, я в 6 утра вставал, чтобы поехать на тренировку. Это было не обязательно, это было как опция, но я выбирал в 6 утра не досыпать, поехать на эту тренировку. К 17 годам я подошел к тому, что мой детский баскетбол закончился и должен был начаться взрослый профессиональный спорт. И меня заметили и пригласили в уже команду профессионалов, это наш известный киевский будивельник. В 17 лет попасть в команду мастеров в самую высокую лигу Украины – это, это что-то ну, из ряда фантастики. Приехала христианская команда из Америки, и они сыграли с нами просто товарищеский матч. После чего они раздали нам брошюрки, новые заветы. Одним из моих кумиров того времени был Дэвид Робинсон. Когда я прочитал, где Он делится о том, насколько важен для него Иисус, насколько важна Его вера, как Он служит Богу. Я, ну, я не понимал, почему успешный человек, Игрок Хенбаку, мир многих, может нуждаться в Боге. Я прочитал некоторые местописания, где именно рассказывалось о жертве Иисуса и за меня. И я расплакался. Я первый раз в жизни, в 17 лет, считая себя верующим. На самом деле понял, что означает христианство, что означает жертва Иисуса за меня. И я это прочувствовал на то время. 18 лет, и, и вот ты, ты растешь, хочется пойти погулять с ребятами. А где погулять с ребятами? Там какое-то курение, выпивка, там девчонки, еще что-то. И, и ты понимаешь, казалось бы, ты, ты же не железный, всего этого хочется. Дальше я остановился полностью. Я остановился в развитии духовном, физическом, как спортсмен, как баскетболист, как личность. У меня мяч валился из рук, у меня мяч перехватывали. Я просто не мог докинуть до кольца. Когда я понял, что если еще один год я проведу вот так, то про меня могут забыть как про молодого, перспективного, хорошего, классного игрока. Было понятие, что я не совсем правильно веду себя по отношению к нему недостаточно честен с Ним, что раз Он мне открылся, раз я заплакал тогда, читая Новый Завет, а сейчас я вернулся к старой жизни и опять живу целями только спортивными, только славой, деньгами. И я понял, что я должен ставить какие-то себе цели и к ним идти не только в спорте, но и в духовном. Я закончил сезон в мае еще так-сяк шатка-валка, Лето я провел в поиски Бога. И новый сезон с октября месяца я фактически начал уже новым человеком, и моя карьера пошла вверх. И стоит зона. Алию, получите! Приспали, приспали. И хороший заслон от Глена Илиповцева и прилетел сразу же в коронный Леонид Стефанишин. Взорвал он болельщиков этим данком. В любой команде, в которой бы я ни был, я не стесняюсь говорить о Боге. Даже на кроссовках я пишу себе места Писания. Все могу в меня Иисусе Христе или коня приготовляют на день битвы, а победа от Господа. Если эта музыка перед игрой звучит в зале, то это будет христианский рэп, который я поставлю. То есть вот все вокруг меня, оно в принципе должно говорить о Боге. Отношения с Богом каждый день — это как подзарядка из розетки. Я заряжаюсь, я знаю, что никакие жизненные испытания не сломают меня. Это очень красиво, это очень красиво. Ванишин, конечно, конечно же, великолепный игрок. Все, о чем мечтал, сбылось. Теперь жалею, что мало мечтал. Вот это приблизительно про меня.